Здравствуйте, я Александр Нерш, игрок команды Будивин и Киев», и сегодня я вам расскажу о преимуществе левшей. Преимущество левшей достигается в основном за счет стереотипности защитников, которые зачастую пускают игроков в левую сторону, так как не знают, что это сильная сторона левши. Но в то же время, когда они начинают закрывать левую руку, после небольшого перевода можно оказаться на правую руку, которая только намного слабее левой. Я сделаю первый перевод по обманной и смотрю на поведение защитника. Если защитник передо мной, если он закрывает сторону, я сделаю перевод и иду свою сильную сторону. Если игрок меня не прикрывает с правой стороны, я иду до конца. Есть преимущество лев леворуких людей, потому что им удобнее накрывать правшей. Потому что как если друг с другой стороны разворачивается, получается, э, игрок выносит мяч с правой руки, а у меня удобная левая, я могу его легко накрыть. Фишка лифт шейф состоит в том, что они делают э, все в зеркальном отображении от просвейки.